Смотрите, прикол. Борщевик в 2 раза выше меня. Круто, да? А нам сейчас вон в ту чащу шлепать. Дорога мокренькая, раскисшая. Ну, думаю, паттер вывезет.
Вода чистейшая. Ну, кстати, не такая уж холодная. Погодкой повезло. Сейчас шашлычка навернем и потом рыбачить. Смотри, там сейчас на рыбу стал. Пушка слева. Помнишь? Какая падла. Не надо на камеру. Честно? Да. Даже мотор не хочется. Просто хочется тишины, блядь. Она, да, она... Не то, что мы не можем, но... Хочу не музыки. Вот, он сказал к зеленым камышам. Здесь мелко, говорит. Бачите? Что там, Ну да. сказал тему к зеленым, видишь? Вот эти. Я просто на открытую воду. Я знаю, почему сказал. Потому что он нас видит со всех сторон. Он, походу, сам кормится там. Сдал. Да. Вот, смотри сюда. Бросай, ничего. Ну, что Уже, наверное, час сижу с удочкой. На парыша ловлю. Вон поплавок. Ноль. Полный ноль. Ну, во-первых, сейчас обед. Рыба, видимо, ушла спать. А во-вторых, у меня, скорее всего, кривые руки. Я рыбак еще тот. Но все равно приятно слиться с природой. Даже не сама процедура. Уже прикольно. Сидишь, думаешь обо всем подряд. Смотришь. Торгуешь щами. И нарядно. Сейчас покажу, какие у меня есть ножи. Вот такая вкуснятина.
Ой, даже, блин, пальцы уже задервенели. Смотрите, какая красота. А? Так. И еще перловочка. Ну, пробуем, пока 0. Вон лежит удочка. Нифига. Сейчас уже скоро собираться надо. Короче, рыбак с печки бряк ни хрена не поймал. Да, кстати, тут природоохранная зона, но ничто не мешает всем, так сказать, браконьерничать. Вон человечек спиннингует, но тоже у него пока 0. А с утра приехали мы сюда с ребятами. Человек с утра поймал где-то до 10 часов. 7 до 10 рыбачил. Пару щучек, одна такая хорошая, кило на 3, наверное. И не помню, что там еще было, окунек, что ли. А сейчас вообще у нас 0. Волна еще большая. Но зато виды прекрасные, посмотрите. Прям смотришь, и душа радуется. Даже рыбалка не нужна, просто сиди да смотри. Облака, волны. Смотрите, осень, а еще желтизны особо такой нет явный.